Погрузитесь в уютный мир, где мерцание пламени камина рисует на стенах причудливые узоры, а тишина вечера окутывает вас словно мягкий плед. Забудьте о суете дня, отпустите тревоги и заботы, позвольте себе расслабиться и отдаться волшебству предстоящего вечера. Сегодня мы откроем для вас двери в удивительный мир сказок, где оживают древние легенды, где храбрые рыцари сражаются за любовь, а добрые феи дарят чудесные подарки. Представьте, кресло качается под мерный треск поленьев, мягкий свет отблескивает в ваших глазах, а в воздухе витает аромат теплого шоколада и специй. Это идеальное время для того, чтобы окунуться в атмосферу волшебства и забыть обо всем на свете. Закройте глаза и представьте себе, вы сидите у камина, ваши пальцы согреваются теплом пламени, а в ушах звучит шепот таинственных историй. Каждая сказка — это отдельное путешествие, каждое слово — маленький ключик к миру фантазий. Мы отправимся в захватывающие приключения, познакомимся с необычными героями и вместе переживем волнующие моменты. Возможно, вы встретите мудрую сову, хранящую древние тайны, или отважного рыцаря, готового на все ради своей любви. А может быть, вас ждет встреча с маленьким эльфом, живущим в волшебном лесу? Все это и многое другое ждет вас в нашем сказочном путешествии. Отпустите себя, доверьтесь волшебству и позвольте сказкам убаюкать вас в объятиях спокойного и теплого вечера. Пусть каминное пламя станет вашим проводником в мир грез, а наши истории мягким, успокаивающим колыбельным. Наслаждайтесь каждой минутой, вдыхайте аромат уюта и погружайтесь в мир, где возможно все. Ведь сегодня ночь сказок, ночь чудес, ночь волшебства. И ночь, когда сны становятся реальностью. Откройте свои сердца для магии и позвольте сказкам наполнить вашу душу теплом и спокойствием. Устройтесь поудобнее, приготовьтесь к увлекательному путешествию и... Начинаем. Добрый вечер, дорогие друзья. Рада приветствовать вас в нашем уютном уголке, где время замедляет свой бег, а заботы отступают на второй план. Сегодня мы оставим позади суету дня и отправимся в захватывающее путешествие в мир сказок, мир волшебства, где оживают самые невероятные истории. Представьте себе мягкий свет камина, мерцающий в полумраке, нежный шепот ветра за окном и... волшебные истории, которые готовы унести вас в невероятные дали. Мы откроем перед вами двери в королевство, населенные храбрыми рыцарями и прекрасными принцессами, в чарующие леса, где живут мудрые эльфы и загадочные существа. Вместе мы перенесемся в мир, где добро всегда побеждает зло, а мечты сбываются. Вы готовы? Тогда закройте глаза, расслабьтесь и позвольте себе погрузиться в атмосферу сказки. Сегодня мы услышим истории, которые передавались из поколения в поколение, истории, которые хранят в себе мудрость и тайны, истории, которые согреют вас своим теплом и убаюкают перед сном. Это будет путешествие не только в мир фантазий, но и в мир вашего собственного воображения, где вы сами сможете стать героем или героиней, прожить невероятные приключения и, возможно, даже открыть для себя что-то новое о себе. Так что устройтесь поудобнее, накройтесь теплым пледом, отпустите все свои мысли и позвольте звукам нашего волшебного повествования унести вас в мир грез. Мы начинаем наше сказочное путешествие. Пусть каждая история, которую вы услышите сегодня вечером, подарит вам незабываемые впечатления и окутает вас волшебством. Пусть ваши фантазии разыграются во всей красе, и пусть каждая сказка станет ключиком к двери в мир чудес, в мир, где возможно все. Мы расскажем вам истории о храбрых сердцах и бескорыстной любви, о дружбе, которая преодолевает любые преграды, и о чудесах, которые происходят, когда мы меньше всего этого ожидаем. Приготовьтесь к удивительным открытиям, к неожиданным поворотам сюжета и к моменту, когда вы, возможно, поверите в то, что казалось невозможным. И помните, что даже самая невероятная сказка может стать частью вашей реальности, если вы только позволите ей. Итак, пусть наше путешествие начнется. Мы отправляемся в мир сказок. Представьте себе, за окном царство ночи, укутанное в мягкий, бархатный мрак. Звезды мерцают, словно бриллианты, рассыпанные по безграничному черному полотну. А здесь, внутри, тепло и уютно. Огонь в камине трещит и потрескивает, рисуя на стенах причудливые узоры из света и тени. Его теплые языки словно танцуют, играя с отражениями в полированных поверхностях старинной мебели.
Воздух наполнен нежным ароматом горячего дерева и едва уловимой сладостью старинных книг, стоящих на полке рядом с уютным креслом, задрапированным мягким, пушистым пледом. Плед этот, словно облако, приглашает вас окунуться в его нежные объятия, почувствовать, как тепло проникает в каждую клеточку вашего тела, расслабляя мышцы и успокаивая душу. Мягкий свет камина играет на его ворсистой поверхности, создавая завораживающую игру света и тени. Здесь, в этом уютном уголке, время замедляет свой бег, теряется в мерцании пламени и шепоте трескучих поленьев. Все заботы и тревоги остаются за порогом, уступая место спокойствию и безмятежности. Вы чувствуете, как напряжение покидает ваши плечи, и глубокий, расслабляющий вздох вырывается из вашей груди. Это идеальное место, идеальное время для того, чтобы отправиться в волшебное путешествие в мир сказок, где оживают чудеса и где каждая история несет в себе частичку тепла и доброй магии. Забудьте на мгновение о суете будней, о бесконечных списках дел и тревожных новостях. Позвольте себе полностью погрузиться в атмосферу спокойствия и умиротворения, окружив себя теплотой камина и мягким одеялом сказочной ночи. Закройте глаза и представьте себе. Именно сейчас начинается ваша сказочная история. Волшебство уже близко. Его нежный шепот уже разносится по воздуху, приглашая вас в свой удивительный мир. Чувствуете? Это тепло камина, это мягкость пледа, это предвкушение чудесных приключений. Идеальное время для сказки. В давние времена, когда замки ощетинивались башнями, а леса хранили тайны веков, жил отважный рыцарь по имени Сильвер. Его доспехи сияли под лучами солнца, а сердце пылало не только от храбрости, но и от любви к прекрасной принцессе Аурелии. Аурелия, с волосами цвета спелой пшеницы и глазами, подобными глубокому летнему небу, была заперта в высоком башенном замке, окруженном непроходимыми лесами и глубоким рвом. Злой колдун Моргас, завидуя их любви, заточил принцессу, желая заставить ее стать его женой. Сильвер, узнав о несчастье своей возлюбленной, отправился в опасное путешествие. Его путь лежал через темные леса, где обитали страшные чудовища, волки с глазами изумрудов, лесные духи с коварными улыбками и хищные птицы с острыми когтями. Но рыцарь не боялся. Его сердце вело его вперед, к любимой Аурелии. Первым препятствием стала река Стикс, чьи воды кипели и бурлили, образуя водовороты, способные поглотить даже самого опытного пловца. Сильвер, не колеблясь, бросился в бушующие воды, сражаясь с течением и избегая коварных завихрений. Его доспехи, тяжелые как камень, тянули его ко дну, но сила любви к Аурелии придавала ему невероятную мощь. Выбравшись на берег, изможденный, но не сломленный, Сильвер столкнулся с лесом, полным коварных ловушек. За каждым деревом таилась опасность, острые шипы, глубокие ямы и хитроумные сети, расставленные лешими. Но рыцарь, используя свою смекалку и ловкость, преодолел все препятствия, избегая смертельных опасностей. Наконец, он достиг замка Маргоса. Высокие стены казались непреодолимыми, а охрана — бесчисленной. Но Сильвер не отступил. Он пробрался сквозь темные коридоры, обманув бдительность стражей, используя свою ловкость и хитрость. Он сражался с чудовищными псами с клыками из обсидиана и драконами, дышащими огнем. Каждый бой закалял его дух, делая его еще сильнее и решительнее. После долгих и изнурительных битв Сильвер достиг башни, где была заточена Аурелия. Моргас, в гневе и отчаянии, бросил на рыцаря все свои темные чары, но Сильвер, защищенный любовью и верой в свою миссию, отразил все атаки. Его меч, светящийся чистым светом, рассеял мрак колдовства Маргоса. В финальной схватке Сильвер, с помощью своей храбрости и веры, победил злого колдуна. Моргас обратился в пыль, а чары рассеялись. Аурелия, освобожденная из заточения, бросилась в объятия своего любимого рыцаря. Их любовь, прошедшая через все испытания, стала еще сильнее, а их сердца бились в унисон, наполненные счастьем и надеждой. И в ту ночь, под звездным небом, они клялись друг другу в вечной любви, и их счастье стало легендой, передаваемой из поколения в поколение. Легендой о храбром рыцаре и прекрасной принцессе, чья любовь преодолела все преграды.
Легендой, которая на протяжении веков вдохновляла людей на любовь, храбрость и веру в чудеса. И эта легенда, как теплый свет камина, согревает наше сердце и помогает нам заснуть под мирным и спокойным небом. В далеком королевстве, за 7 горами и 3 морями, жил-был храбрый рыцарь по имени Сильвер. Его доспехи сверкали под лучами солнца, а меч был острее любого клинка. Сильвер славился своей отвагой и верностью, и сердце его принадлежало прекрасной принцессе Аурелии, с волосами цвета золотого рассвета и глазами, подобными глубокому синему озеру. Но злой колдун Маргор, завидуя их любви, похитил Аурелию, заточив ее в высочайшей башне своего мрачного замка. Сильвер, узнав о коварстве Маргора, немедленно отправился на поиски любимой. Его путь лежал через темные леса, где обитали грозные волки и хищные орлы, через бурные реки, где плескались огромные самы, и через непроходимые болота, полные коварных ловушек. Но рыцарь не падал духом. Он помнил о прекрасных глазах Аурелии, о ее нежном смехе, и эта мысль давала ему силы преодолевать все препятствия. Наконец, Сильвер добрался до замка Маргора. Высокие стены, окаймленные колючей проволокой из темного металла, казались непреодолимыми. Но рыцарь, не колеблясь, начал штурм. Он ловко перепрыгивал через рвы, наполненные кипящей смолой, и отражал атаки страшных чудовищ, охранявших ворота. Его меч сверкал, рассекая тьму, и каждый удар был точен и смертелен. Внутри замка Сильвера ждали еще более опасные испытания. Он прошел через лабиринты темных коридоров, где обитали призраки и летучие мыши, и преодолел множество ловушек, которые колдун расставил на пути. Но рыцарь не сдавался. Он помнил о Аурелии, и любовь к ней питала его решимость. Наконец, Сильвер достиг башни, где была заточена принцесса. Там, в самой высокой комнате, он увидел Аурелию. Она выглядела бледной и измученной, но ее глаза все еще сияли надеждой. Маргор, увидев рыцаря, бросился в бой. Сражение было долгим и тяжелым. Но Сильвер, благодаря своей силе и ловкости, смог победить колдуна. Его меч пронзил сердце Маргора, и колдун обратился в прах. Аурелия бросилась в объятия своего освободителя. Они долго обнимались, радуясь воссоединению. Сильвер посадил Аурелию на своего верного коня, и они отправились домой, в свое королевство. Их встречали ликованием и радостными криками. И жили они долго и счастливо, любя друг друга больше всего на свете. А злой колдун Маргор был навсегда забыт, и его имя стало лишь страшной легендой, напоминающей о силе любви и храбрости. И помните, что даже в самой темной ночи всегда есть надежда на рассвет. Даже самый сильный страх можно преодолеть, если рядом есть любовь и верность. Закройте глаза и представьте себе это королевство, запомните ощущение радости и надежды. Спокойной ночи. А теперь, когда храбрый рыцарь уже уснул в своих покоях, а прекрасная принцесса сладко спит, мы перенесемся в совершенно иное место, полное таинственного света и нежных, переливающихся звуков. Забудьте о замках и турнирах, о мечах и доспехах. Закройте глаза и представьте себе. Лесной ручей, прозрачный и быстрый, словно серебряная нить, прорезающая густую зелень. Воздух здесь наполнен ароматом хвои и влажной земли, а солнечные лучи, пробиваясь сквозь листву, рисуют на траве причудливые узоры. Это мир, где живут маленькие, крылатые существа, сверкающие, как драгоценные камни, и обладающие невероятными способностями. Это мир, где время течет иначе, медленнее, более размеренно, где каждый звук, каждый шорох, каждая капля росы на лепестке цветка — это целая история. Мы окунемся в волшебство, в мир эльфов и фей, в мир, где оживают древние легенды и исполняются самые заветные желания. Мир, скрытый от посторонних глаз, хранящий в себе тайные чудеса, доступные лишь тем, кто умеет видеть прекрасное в обыденном и слышать тихий шепот ветра в листве. Забудьте о суете, о повседневных заботах, отпустите все тревоги и погрузитесь в эту удивительную атмосферу. Ведь именно сейчас, в тишине ночного леса, начинается настоящая магия. Приготовьтесь к невероятному приключению, к встрече с героями, которые изменят ваше представление о мире.
Приготовьтесь к истории, которая окутает вас своим волшебством и оставит приятное, теплое послевкусие, заставляющее верить в чудеса. Готовы? Тогда слушайте. А теперь, мои юные слушатели, перенесемся в чарующий мир волшебных лесов, где среди высоких деревьев, усыпанных искрящейся росой, живет маленький эльф по имени Лирия. Он был не больше большого пальца, с волосами цвета спелой рябины и глазами, похожими на два блестящих изумруда. Лирия жил в дупле старого дуба, украшенном разноцветными цветами и мягким мхом. Его дом был полон удивительных мелочей, крошечных грибочков, блестящих камешков и перышек самых разных птиц. Однажды утром, проснувшись от пения солнечных зайчиков, Лирия обнаружил странную вещь: пропал его любимый хрустальный колокольчик, тот самый, что дарила ему добрая фея на день рождения. Колокольчик был не просто игрушкой, он был волшебным, его звон привлекал всех лесных жителей на праздники и отпугивал злых духов. Лирия очень расстроился. Без своего колокольчика он чувствовал себя незащищенным и одиноким. Решив во что бы то ни стало найти пропажу, маленький эльф отправился в путь. Его путешествие началось с переправы через ручей, шириной всего лишь в несколько листочков, но течение было быстрым и опасным. Лирия, с помощью паутинки, сплетенной усердной паучихой, перебрался на другой берег, чуть не потеряв равновесие. Дальше его путь лежал через густой, таинственный лес. Солнечные лучи с трудом пробивались сквозь листву, создавая причудливые узоры света и тени. Лирия встретил мудрую сову, которая, прищурив свой умный глаз, подсказала ему направление к старому замку, заросшему плющом и дикими цветами. Замок, по слухам, обитали загадочные существа, но Лирия не испугался. Он преодолел заросли колючих кустов, пробрался через узкие щели в каменных стенах и, наконец-то, оказался внутри. Внутри замка царила полумгла, воздух был наполнен запахом пыли и старины. Лирия осторожно пробирался по длинным коридорам, освещая себе путь блеском светлячков, которых он поймал в банку из желудя. В одной из комнат, на пыльном столе, он увидел его свой хрустальный колокольчик. Но рядом с ним сидела маленькая мышка, которая, оказалось, и забрала его. Мышка не хотела причинять вреда, ей просто понравился блеск колокольчика. Лирия, поняв это, не стал сердиться. Он попросил мышку вернуть колокольчик, и та, немного подумав, с радостью отдала его. Обратный путь был не менее увлекательным. Лирия встретил дружелюбного ежа, который помог ему перейти через глубокую яму, и семейство любопытных белок, которые поделились с ним сладкими орешками. Наконец, уставший, но счастливый, Лирия вернулся в свой уютный дом в дупле старого дуба. Звон его хрустального колокольчика раздался по всему лесу, собирая всех лесных жителей на веселый праздник. Лирия с гордостью рассказал всем о своих приключениях, и каждый внимательно слушал, зачарованные историей маленького, но очень храброго эльфа. С тех пор Лирия всегда бережно хранил свой колокольчик, помня о своем удивительном путешествии. И каждый вечер, перед сном, он нежно звенел им, засыпая с чувством спокойствия и полной уверенности в своей силе и храбрости. А вы, дорогие слушатели, запомните эту историю, и пусть она наполнит ваши сны волшебством и радостью. В гуще волшебного леса, где солнечные лучи едва пробивались сквозь густую листву, жил маленький эльф по имени Лирия. Его дом, крошечный домик из желудей и мха, уютно расположился под корнями древнего дуба. Лирия был не похож на других эльфов. В то время как они проводили дни в пении и плетении венков, Лирия предпочитал изучать тайны леса. Он знал язык птиц, понимал шепот ветра и мог разговаривать с древними деревьями. Однажды, гуляя по лесу, Лирия услышал тихий плач. Следуя за звуком, он обнаружил маленького потерявшегося зайчонка с раненой лапкой. Сердце Лирия сжалось от жалости. Он бережно взял зайчонка на руки и отнес его к своей хижине. Там, используя целебные травы, которые он знал, как собирать, Лирия вылечил лапку малыша. Зайчонок, которого Лирия назвал Лучиком, стал его верным другом. Они проводили дни, играя среди цветов, и слушали пение ручья. Но однажды Лучик рассказал Лирии о страшном драконе, который жил в пещере за высокой горой. Этот дракон крал солнечные лучи, и из-за этого в лесу становилось все темнее и холоднее.
Лирия, несмотря на свой маленький рост, был храбрым эльфом. Он решил помочь Лучику и всему лесу. Взяв с собой волшебный фонарик, сделанный из светлячков, он отправился в опасное путешествие. Дорога была трудной. Лирия преодолевал бурные ручьи, пробирался сквозь колючие кусты и взбирался на крутые склоны. Наконец, он достиг пещеры дракона. Воздух был наполнен едким дымом, а из глубины пещеры доносился ужасающий рык. Лирия не испугался. Он зажег свой фонарик, и яркий свет озарил темный вход в пещеру. Дракон, ослепленный неожиданным светом, замер на мгновение. Лирия увидел, что дракон вовсе не такой страшный, как о нем говорили. Он был просто очень одиноким и грустным существом. Лирия понял, что дракон крал солнечные лучи не для зла, а чтобы согреться. Его сердце было холодным, как ледяная глыба. Лирия, используя свою доброту и мудрость, смог подружиться с драконом. Он рассказал ему о теплом свете солнца, о дружбе и любви. Он поделился с драконом теплом своего фонарика, и в сердце дракона зажглась маленькая искорка. Дракон пообещал больше не красть солнечные лучи. С тех пор в лесу снова стало светло и тепло. Лирия и Лучик стали героями леса, а дракон — их другом. Они жили долго и счастливо, напоминая всем жителям леса о том, что даже самое страшное существо может стать добрым, если его понять и проявить к нему доброту. И каждый вечер, когда в лесу зажигались звезды, Лирия и Лучик рассказывали эту историю всем, кто хотел послушать, о маленьком эльфе, храбром зайчонке и добром драконе, чье сердце растопило тепло дружбы. И это стало еще одной доброй сказкой, которая передавалась из поколения в поколение. Сказкой о том, что даже в самой темной пещере может зажечься свет надежды. И этот свет — это свет доброты, свет дружбы, свет любви. Свет, который согревает лучше любого солнца. Свет, который побеждает любой страх. Свет, который всегда есть в каждом из нас. Закройте глаза. Представьте себе. Темнеет. Солнце опускается за горизонт, окрашивая небо в нежные фиолетовые и розовые тона. Воздух становится прохладнее, наполняясь ароматом влажной земли и хвои. Вы слышите его? Это тихий шепот леса, который окутывает вас, как теплое одеяло. Шуршание листьев под легким ночным ветерком, словно нежный шепот древних тайн. Высоко над вами, в кронах могучих деревьев, просыпаются ночные обитатели. Сова с ее мудрой и немного таинственной песней пролетает над верхушками сосен, ее крылья почти бесшумно рассекают ночную тишину. Где-то вдали, совсем незаметно, пробегает ручей, его журчание — это музыка природы, успокаивающая и умиротворяющая. Каждая капелька, падающая в его прозрачные воды, отражает лунный свет, создавая мерцание, подобное звездам на ночном небе. Чувствуете ли вы этот легкий запах прелой листвы, смешанный с ароматом диких цветов, которые уже давно распустились и уже давно увяли? Этот запах — это дыхание леса, его история, его душа. Он рассказывает о жизни и смерти, о силе и хрупкости, о вечном круговороте природы. Внимательно прислушайтесь. Слышите ли вы шорох? Это маленький ежик спешит к своей норке, неся на иголках запасы на зиму. А вот и стрекотание кузнечиков, последний аккорд их летнего концерта. Их пение становится все тише, уступая место ночной симфонии леса. Почувствуйте, как прохладный ночной бриз ласкает ваше лицо, принося с собой свежесть и спокойствие. Забудьте о дневных заботах, отпустите все тревоги. Пусть звуки леса унесут вас в мир глубокого и безмятежного сна. В этом тихом шепоте, в этом нежном шуршании, в этом спокойном журчании ручья скрыта магия ночи, магия леса, магия сказки. Забудьте обо всем, расслабьтесь. Пусть звуки леса убаюкают вас, и вы погрузитесь в сладкий, глубокий сон. В мире чудес и волшебства. В мире, где все возможно. Где оживают сказки. Где звезды светят ярче. А ночной лес хранит свои тайны. И ваш сон. Ваш спокойный, крепкий сон. В объятиях ночи. Под шепот леса.
под лунным светом. Под небом, усыпанным миллионами звезд. Погрузитесь в сон. Сладких снов. И вот, когда луна уже высоко поднялась над спящим лесом, а звезды тихо мерцали, словно алмазы на бархатной ткани ночи, мы встречаем мудрую сову. Она сидит на самой высокой ветке древнего дуба, и ее глаза, словно два темных озера, смотрят вдаль, пронизывая тьму. Эта сова — хранительница тайн леса, она знает все его тропинки, все его шепоты, все его секреты. И сегодня она готова поделиться одним из них с нами. Много веков назад, когда мир был еще молод, а деревья тянулись к небу, словно к неведомой мечте, жила в этом лесу маленькая девочка. Она любила гулять в лесу, собирать ягоды и цветы, слушать пение птиц. Но больше всего она любила слушать рассказы совы. Сова рассказывала ей о звездах, о луне, о ветре, о тайнах, которые хранит лес. Она учила девочку слушать тишину, видеть красоту в самых незаметных вещах, ценить каждый миг жизни. Однажды девочка потерялась в лесу. Солнце уже село, и тьма окутала ее со всех сторон. Девочка испугалась, она плакала и звала на помощь. Вдруг она услышала знакомый голос. Это была сова. Она мягко обняла девочку своими крыльями, согрела ее своим теплом и привела обратно домой. С тех пор девочка стала еще больше любить лес и сову. Она часто приходила к ней, чтобы послушать ее рассказы. Сова учила ее многому: понимать язык животных, распознавать следы в лесу, находить дорогу даже в самую темную ночь. Она рассказывала девочке о том, как важно быть добрым, честным и смелым, как важно ценить дружбу и любовь. И вот секрет, который сова хранит много веков, и которым она готова поделиться с нами. Самый великий секрет — это секрет тишины. В тишине мы слышим голос своего сердца, в тишине мы находим ответы на самые важные вопросы, в тишине мы находим покой и умиротворение. Научитесь слушать тишину, и она откроет вам свои сокровища. В тишине живет мудрость, в тишине живет мир, в тишине живет счастье. Запомните это, маленькие слушатели. Когда вам будет страшно или грустно, найдите тишину. Закройте глаза, прислушайтесь к своему дыханию, к шелесту листьев за окном, к тихому биению собственного сердца. Почувствуйте, как успокаивается ваш разум, как исчезает тревога, как наполняет вас спокойствие. Тишина — это ваш верный друг, ваш надежный союзник, ваш проводник в мир спокойствия и умиротворения. И пусть эта тишина окутает вас своим теплым одеялом, убаюкая вас до самого утра. Пусть вам приснятся добрые сны, наполненные светом и радостью. Пусть вы проснетесь отдохнувшими и полными сил, готовыми к новому дню, полному приключений и открытий. Запомните, что внутри каждого из вас есть свой собственный мир, полный чудес и тайн. И этот мир ждет, когда вы его откроете. Просто прислушайтесь к тишине, и вы услышите его нежный голос. Тишина — это ключ к счастью, ключ к спокойствию, ключ к миру в вашей душе. Найдите эту тишину, и пусть она станет вашим верным спутником во всех ваших путешествиях, во всех ваших приключениях, во всех ваших жизненных перипетиях. И помните, что даже в самой глубокой темноте всегда есть свет, нужно только уметь его увидеть. А увидеть его поможет тишина, которая живет внутри каждого из нас. Спокойной ночи. В глубокой чаще, где луна проливала свой серебристый свет сквозь густую листву, жила мудрая сова по имени Оливия. Ее перья были цвета ночного неба, а глаза словно два глубоких, таинственных озера. Оливия знала все секреты леса, все шепоты ветра и песни ручья. Она видела, как распускаются первые цветы весны и как падают последние листья осени. И она хранила эти секреты, передавая их лишь тем, кто умел слушать сердцем. Однажды, поздним вечером, к Оливии прилетела маленькая птичка, вся дрожащая от страха. Она потеряла свой дом, и ее гнездо было разрушено сильным ветром. Слезы текли из ее маленьких глаз, и Оливия, видя ее горе, решила помочь. Мудрая сова взяла птичку под свое крыло, утешая ее мягким шепотом. Она поведала ей историю о силе природы, о том, как даже самые сильные бури рано или поздно утихают, и как из пепла всегда вырастает что-то новое и еще прекраснее.
Она рассказала о волшебных цветах, которые растут только после дождя, о маленьких ручейках, которые превращаются в могучие реки, и о крошечных семенах, из которых вырастают величественные деревья. Оливия поведала птичке о терпении и надежде, о том, как важно не терять веру в себя, даже когда все кажется потерянным. Она показала ей уютную пещеру, защищенную от ветра и дождя, где птичка могла бы переждать непогоду. Она поделилась с ней своими запасами семян и ягод, чтобы птичка не осталась голодной. Ночью, под мерцанием звезд, Оливия рассказывала птичке о звездном небе, о каждой созвездии, о каждой звезде, светящейся в бесконечной черноте космоса. Она делилась своими знаниями о таинственных существах, которые обитают в ночном лесу, о добрых духах, которые оберегают спящих, и о загадочных звуках, которые раздаются только в тишине ночи. Птичка слушала, затаив дыхание, ее сердце наполнялось спокойствием и умиротворением. Она поняла, что даже в самых трудных ситуациях всегда есть надежда, всегда есть помощь, всегда есть кто-то, кто готов поддержать и помочь. Утром, когда солнце осветило лес своими лучами, птичка почувствовала себя намного лучше. Она обрела силы и уверенность, чтобы начать строить новый дом. Она поблагодарила мудрую Оливию за ее доброту и мудрость и пообещала всегда помнить ее уроки. Оливия же наблюдала за тем, как птичка улетает, и тихо вздохнула. Ее сердце наполнялось радостью, ведь она знала, что ее секреты помогут птичке преодолеть все трудности и обрести счастье. И в этом, в передаче знаний и мудрости, заключалась истинная ценность ее жизни. В тишине леса, под шепот ветра и пение птиц, Оливия продолжала охранять свои секреты, ожидая новых встреч и новых историй. Ведь мудрость ее была безгранична, как само ночное небо, усыпанное миллионами звезд. И каждая звезда — это отдельный секрет, который она хранила в своем сердце, готовая поделиться им с теми, кто в этом нуждается. Спокойной ночи. Сладких снов. Пусть ваши сны будут наполнены теплом и уютом, как этот уютный вечер у камина. Пусть вам приснятся добрые и волшебные сны. Пусть вам приснятся прекрасные и удивительные сны. Пусть ваши сны будут светлыми и радостными. Пусть ваш сон будет глубоким и спокойным. Пусть ваш сон будет наполнен волшебством и счастьем. Пусть вы проснетесь отдохнувшими и полными сил. Спокойной ночи. Сладких снов. Вот и подошла к концу наша сказочная ночь. Тишина, окутывающая нас, словно мягкий плед, хранит в себе отголоски волшебных историй, которые мы только что услышали. Храбрый рыцарь уже давно уснул, обнимая свою прекрасную принцессу, и им снятся сладкие сны о подвигах и любви. Маленький эльф, уставший от своих удивительных приключений, спокойно дремлет в уютной дупле старого дерева, а вокруг него шепчутся сонные листья. И мудрая сова, хранительница ночных тайн, следит за сном всего леса, прикрыв свои глаза, полные мудрости и покоя. Забудьте на время о заботах, отпустите все тревоги, которые скопились за день. Пусть волшебство сказок окутает вас, унося в мир грез и безмятежности. Представьте, как мягкий свет луны проникает сквозь ваши окна, освещая комнату и заливая все вокруг нежным светом. Почувствуйте, как тепло камина, о котором мы говорили в начале нашего путешествия, проникает в каждую клеточку вашего тела, расслабляя и успокаивая вас. Закройте глаза и представьте себе, что вы находитесь в самом сердце сказочного леса. Вы слышите, как тихо шелестит листва на ветру, как нежно журчит ручеек, как пение сверчков создает убаюкивающую мелодию. Вокруг вас царит глубокий покой, и никакие звуки внешнего мира не могут нарушить это волшебство. Дышите глубоко и медленно, вдыхая аромат свежести и чистоты ночного воздуха. Почувствуйте, как ваше тело становится все более расслабленным, ваши мышцы отдыхают, и ваше сознание освобождается от всех дневных переживаний. Вы плывете по течению спокойной реки, плавно и неторопливо, отдаваясь полному умиротворению. Каждый вдох и выдох приносит вам чувство гармонии и спокойствия, и вы погружаетесь все глубже в мир сладких сновидений. Пусть сегодня вам приснятся самые добрые и светлые сны. Пусть сказочные герои, с которыми мы сегодня познакомились, будут вашими спутниками в этом волшебном путешествии по стране Морфея.
Пусть каждый ваш сон будет наполнен радостью, светом и безграничным счастьем. И помните, что в каждом из нас живет частичка волшебства, которая может пробудиться в любой момент, особенно в тишине и покое ночи. Пусть тишина этой ночи станет для вас настоящим лекарством от всех накопленных за день усталости и напряжения. Пусть она окутает вас своим мягким покрывалом, защищая от всяких беспокойств и тревог. Пусть она поможет вам найти внутренний покой и гармонию, которые необходимы для полноценного отдыха и восстановления сил. А завтра новый день принесет вам новые возможности и новые радости. Но сейчас дайте себе полностью расслабиться и отдать себя в власть сна. Пусть ваши мысли успокоятся, ваше тело расслабится, и вы легко и спокойно заснете. Пусть ваши сны будут яркими, волшебными и запоминающимися. Спокойной ночи, и пусть вам приснятся только хорошие сны. Засыпайте с чувством спокой. Забудьте на время о заботах дня, о нерешенных вопросах и тревожащих мыслях. Отпустите их, позвольте им раствориться в мягком, теплом свете угасающего камина. Сегодняшняя ночь — это ваша награда за труды, ваш личный оазис покоя и тишины. Забудьте о ярком свете экранов, о бесконечной ленте новостей и уведомлений. Они подождут. Сейчас важно только одно — ваш отдых, ваше полное расслабление. Представьте, как ваше тело постепенно погружается в состояние невесомости. Каждый вдох наполняет вас легкостью и спокойствием, каждый выдох уносит с собой напряжение и усталость. Мышцы расслабляются, плечи опускаются, лицо освобождается от напряжения. Вы чувствуете, как приятное тепло растекается по вашему телу, окутывая вас, как мягкое одеяло. Вспомните самые приятные моменты прошедшего дня, самые радостные события, самые теплые улыбки. Пусть эти воспоминания наполнят вас позитивной энергией и умиротворением. Они словно светлячки, мерцающие в темноте, освещая ваш путь к спокойному сну. Отпустите все негативные эмоции, все неприятности и разочарования. Они не стоят вашего времени и энергии. Сегодня вы принадлежите только себе, своей душе и своему отдыху. Закройте глаза и представьте себе тихий, умиротворенный пейзаж. Возможно, это бескрайнее поле, усыпанное звездами, или же спокойная гладь озера, отражающая лунный свет. Или, быть может, вы видите уютный, теплый дом, полный любви и гармонии. Создайте свою собственную картину мира, наполненную спокойствием и умиротворением. Пусть эта картина будет вашим проводником в мир снов. С каждым вдохом вы все глубже погружаетесь в это волшебное состояние, все дальше отступают заботы и тревоги. Ваше дыхание становится ровным и глубоким, сердце бьется спокойно и размеренно. Вы чувствуете, как приятная тяжесть охватывает ваши веки, и сон медленно, но верно приближается к вам. Это прекрасное чувство, это ощущение полной защищенности и покоя. Помните, что сладкий сон — это не просто отдых, это залог вашего здоровья, вашей энергии и вашего хорошего настроения на весь следующий день. Это фундамент, на котором строится ваше благополучие. Хороший сон — это инвестиция в ваше будущее, в ваше счастье и успехи. Поэтому позвольте себе сегодня полноценный отдых, позвольте себе насладиться этим чудесным чувством покоя и умиротворения. Выключите свет. Позвольте темноте окутать вас, как мягкое, теплое облако. Расслабьтесь полностью. Отпустите все мысли, все чувства. Просто будьте. Наслаждайтесь этим моментом тишины и покоя. Пусть ваша ночь будет наполнена сладкими снами и приятными ощущениями. Пусть ваш сон будет глубоким и крепким, а утро радостным и полным энергии. Спокойной ночи. Пусть ваш сон будет наполнен добром и волшебством. Пусть вам приснятся самые прекрасные сны. Пусть этот сон будет таким же теплым и уютным, как этот вечер у камина. Пусть ваши сны будут легкими, как перышки, и приятными, как летний ветерок. Пусть ночь подарит вам отдых, которого вы заслуживаете. Спокойной ночи. Сладких снов. Спокойной ночи. Пусть эти слова, пронизанные теплом угасающего камина, окутают вас мягким, успокаивающим покрывалом. Забудьте о заботах дня,
о тревогах и суете. Пусть они растворятся в тишине, подобно дыму, уносящемуся в ночную синеву. Закройте глаза и представьте себе волшебный лес, где спят под луной древние деревья, шепчут друг другу тайны ветви, а ручей тихонько напевает колыбельную. Почувствуйте, как легкий ветерок ласкает ваше лицо, неся с собой аромат сочной травы и лесных цветов. Вдыхайте этот аромат, наполняйте им легкие, и почувствуйте, как напряжение покидает ваше тело, уступая место безмятежному спокойствию. Представьте, как вы медленно погружаетесь в сон, словно в мягкое, пушистое облако. Каждая клеточка вашего тела расслабляется, наполняется покоем и умиротворением. Ваши мысли становятся легкими, невесомыми, подобно пушинкам одуванчика, которые ветер разносит по ночному небу. Они плавно кружатся, отдаляясь все дальше и дальше, оставляя вас в тишине и покое. Пусть вам приснятся чудесные сны, полные ярких красок, волшебных приключений и незабываемых встреч. Пусть вы прогуляетесь по затерянным островам, где растут деревья с золотыми листьями, и повстречаете добрых, загадочных существ, которые будут делиться с вами своими секретами. Пусть вы полетаете на крыльях ночной бабочки над спящим городом, увидите мерцание звезд и услышите тихий шепот ночной природы. А может быть, вам приснится уютный домик у моря, с камином, потрескивающим в тишине, и мягким пледом, согревающим вас в прохладную ночь. Представьте, как вы сидите у камина, вдыхая аромат горячего шоколада, и читаете любимую книгу. Чувствуете это тепло, эту умиротворенность. Позвольте себе насладиться этим чувством, этот мир ваш, и вы можете создать в нем все, что захотите. Забудьте о том, что вас беспокоит. Отпустите все тревоги и сомнения. Позвольте себе просто быть. Позвольте себе погрузиться в сладкий сон, в мир безмятежности и покоя. Пусть сон ваш будет глубоким и крепким, наполненным яркими, волшебными образами. Пусть он принесет вам силы и вдохновение на новый день. Пусть он подарит вам ощущение обновления и радости. Сладких снов, дорогие друзья. Пусть ваши сны будут такими же прекрасными и волшебными, как и этот вечер, проведенный в кругу сказок и тепла камина. Пусть спокойствие и умиротворение наполнят ваше сердце и останутся с вами до самого утра. Пусть луна оберегает ваш сон, а звезды освещают ваш путь в мир грез. Пусть каждая минута вашего сна будет наполнена волшебством и покоем. Пусть завтрашний день принесет вам радость, успех и новые открытия. Спокойной ночи. Сладких, сладких снов и до новых встреч. Друзья, наша сказочная ночь подошла к концу. Мягкое тепло камина, словно нежное одеяло, окутало нас, унося в мир грез и волшебства. Мы надеемся, что эти истории принесли вам уют и спокойствие, помогли расслабиться и подготовиться ко сну. Каждая сказка — это маленькое путешествие, путешествие в мир фантазии, где оживают герои, а чудеса становятся реальностью. Пусть эти образы останутся с вами, наполняя сны яркими красками и добрыми эмоциями. Мы благодарим вас за то, что провели этот вечер вместе с нами, за ваше внимание и доверие. Спасибо, что окунулись в мир сказок, что позволили себе на мгновение забыть о заботах и тревогах. Пусть волшебство этих историй сохранится в ваших сердцах до самого утра. Мы уверены, что сладкий сон ожидает каждого из вас, сон, наполненный приятными сновидениями и спокойствием. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые увлекательные истории и волшебные путешествия. Нажмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о выходе новых видео. Поделитесь этим видео со своими друзьями и близкими, подарите им немного волшебства и тепла. Расскажите, какая сказка вам понравилась больше всего, какой герой запомнился ярче других. Мы с нетерпением ждем ваших комментариев и отзывов. Пусть приятные сны сопровождают вас всю ночь, а утром вас ждет прекрасный, солнечный день, полный энергии и радости. Мы желаем вам крепкого здоровья, хорошего настроения и, конечно же, спокойных, волшебных снов. До новых встреч на нашем канале. Еще раз спасибо за просмотр, до свидания, спокойной ночи. Пусть ваши сны будут такими же прекрасными, как и сказки, которые мы вам сегодня рассказали. Не забывайте о важности отдыха и заботы о себе.
Завтра вас ждет новый день, полный возможностей и приключений. А пока, позвольте себе погрузиться в мир грез, в мир спокойствия и умиротворения. Спокойной ночи. Сладких снов. Мы вас очень любим. И ждем вас снова на нашем канале. До скорой встречи. Всего доброго. Приятных снов. Спокойной ночи.